Новини міста за тиждень, втомившись від щоденних скарг жовтоводців на неякісне прибирання міста від снігу, міський голова Володимир Абрамов вирішив, що з цією проблемою покінчить здорова конкуренція. Зараз управління ЖКХ, по моєму заданню, по предложению депутатів і жителів міста активних розбиває лоти, тобто є територію города, города Жолтеводи. мы разбиваем на участки, так называемые лоты. И вот эти лоты будут выставляться уже на тендер или на прозора с целью выбрать исполнителя работ по уборке этой территории, в том числе и по снегоуборке. То есть, если кто-то выиграет не существующее предприятие КП ФЖРВ, а другое по уборке определенной территории, то это предприятие или субъект хозяйствования Физическое лицо предприниматель будет отвечать за уборку и мусора, за покос травы и за уборку снега. Вот такое задание мы сейчас с управлением ЖКХ реализуем. Таким образом у нас будет с кого спросить, я надеюсь, по уборке по уборке снега и по борьбе, борьбе с, с, с наледью. Все-таки у меня есть предложение, кто будет этим заниматься, рассмотреть вопрос, закупать разные противонамерзающие смеси, разные смеси, потому что иногда песок соли он не действует. Возможно, необходимо использовать мелкую щебенку или отсев, так называемый. Надо рассмотреть эти технологии, как это делается на самом деле. А то у нас лед или снег мы сыпем песок вместе со, с этим со льдом с солью и все. То есть все-таки надо посмотри, подходить к этим смесям по-разному, к ситуации. По ситуации. Потом по снегоуборке вокруг контейнеров. Все-таки, Елена Викторовна. Ну, не надо убирать больше, либо тогда определить, их, кто это убирает, потому что ну, это, понимаете, ваша машина не подъедет к контейнеру, то это будет ваша проблема. Что у нас есть все-таки контейнера, которые находятся в снегу и есть проблема с подъездом по контейнерам по уборке возле контейнеров тоже. Значит, мы эту ситуацию будем разрешать, кто будет за что отвечать убирать, но пока еще у нас остаются есть открытые контейнера старого образца вокруг контейнеров до сегодняшнего дня есть мусор. Є мусор. Метрові по місту. Жеки не поспішають збивати. кажуть, немає людей. Владар закликає не зволікати. Якщо сосулька причинить телесне повреждений, зависимости від тяжкості, ответственность будете нести ви. Тобто либо управляющая компания, або руководитель ОСББ. Просьба позбивати сосульки це простой вопрос, особливо в тих місцях, де є. пешеходные переходы, либо, возможно, движение людей. Также по автомобилям. Сосулька упавшая с жилого дома на автомобиль, она причиняет ущерб этому имуществу, ответственность за этот ущерб будет нести тот, чей дом, кто собственник. Если это со собственники, то это либо управляющая компания, либо это будет у нас руководитель СББ есть. Пока у нас таких случаев нету, для того, чтобы предостеречь, ну вот по исполкому я, допустим, заставляю, вот висит сосулька, она опять это вот за три дня, она здесь на, набралась. У нас есть завхоз в доме, который, в исполкоме, который отвечает, он залазит на подоконник и сбивает, избивает шваброй. Без фанатизма просьба. Работы на высоте запрещены, поэтому на кровлю залезать есть проблема. Лучше всего, если есть проблема серьезная с сосульками, привлечь альпинистов. И таким образом снять себя ответственность за то, что может произойти. Потому что если вы еще сорвете за это сосульки, то, естественно, будут проблемы у вас у самих. До слова, в тех будинках, где управляющей компании нет, эти функции выполняет ЖРЕО. Отже, ответственность ляжет на ЖЕК. Місто отримало фінансування від Національної служби здоров'я України в розмірі 1 мільйон 260 тисяч гривень. Щоправда, лише на тих пацієнтів, які заключили декларації з лікарями. Що ж робити іншим 15 тисячам жовтовоців, які не встигли. Питання залишається відкритим. Перве погода, ще буде. Идти финансирование по красному списку, это оставшееся население города, которое не успело еще до 1 января подписать декларацию. На сегодня у нас по-взрослому, по врачам, по семейным и терапевтам, значит, подписная кампания в закончена. Врачи подписали оптимальный объем практики. Норматив. Вот, мы предлагаем а, вторую волну к этим врачам подписать сверх норматива. Предложение такое значит, мы а, выставляем телефоны, контактные номера телефонов а, врачей и каждый, каждый житель, который не успел подписать декларацию, значит должен непосредственно а, обращаться к врачу, по законодательству есть пункт который обязывает врача погоды на даты до сгоду я еще ну, если у врач не хочет подписывать больше норматива я не, не могу его заставить поэтому это право выбора и выбора человека на да, жителя города поэтому Но мы пока ваше не пока не отказывает. Значит, мы выставляем, повторно выставляем контактные номера телефонов, и каждый, кто захочет, выберет, выберет с кем врачом, с каким врачом подписаться, вот, будет звонить этому врачу, и врач вам скажет непосредственно, на какое время подойти с документами и подписать декларацию в электронном виде. Есть у нас еще резерв для детского населения, мы так предполагаем, где-то тысячу детей еще не задекларировано. Вот. Просьба родителей все-таки взять детей, ну, документы детей, свои документы и в ближайшее время, в ближайший месяц готовим письма. Для того, чтобы к нам приехали молодые специалисты, семейные врачи, молодые специалисты для, для, ну, чтобы работать дальше, потому что с тем коллективом дальше трудно трудно работать и оказывать населению медицинскую помощь в отсутствии кадров. Мы со своей стороны обещаем прежде всего обеспечить их служебным жильем. Сегодня есть реально две неплохие квартиры для интернов, там мальчики, ребята и девушка есть квартиры, значит мы сегодня их еще осмотрим. Деньги на на финансирование элементарного ремонта, ну квартиры в хорошем состоянии, там надо будет поставить сантехнику, которая непонятно куда девалась, да, Андрей Петрович? вот, поставить в этих помещениях сантехнику и дальше будем двигаться. Квартир служебных у нас примерно сколько, Яна Алексеевна? 15? 15 квартир есть, то есть для специалистов интернов, для молодых специалистов без проблем будем выделять эти служебные жилья, Юлия Николаевна, без проблем, как мы обещали, да. Так что в этом направлении будем работать. Там, правда, их планируется человек 10, но вроде бы 4 у нас местные, да, Наверное Николаевна? а остальные у нас приезжие. Ну, для этих приезжих обеспечим жильем без проблем служебным. В принципе, по врачам мы отличались тем, что выделяли достаточно много по процентам отношению к квартирным. Ну, тут мы, я думаю, тут нельзя нас обвинить в том, что мы не выделяли жилье. Врачам выделяли жилье. Поэтому и в дальнейшем будем это делать. И в дальнейшем предполагается стимулирование молодых специалистов по оплате труда. Это будет вторая история, и в том числе разработка соответствующего положения. Возможно. Для врачей, которые набрали наибольшее количество пациентов, которые будут от государства получать все-таки, чем, чем больше у него кли, пациентов, тем меньше. Правильно, там же такая шкала. Но, возможно, мы будем стимулировать за счет денег бюджета, все-таки понимая о том, что у этого человека, скажем, 3000 человек, а у другого 1800, наверное, все-таки разная интенсивность и разная работа. Поэтому мы будем стимулировать таких врачей тоже. Пока все.